Всем привет, дорогие зрители, с вами Мадар. И сегодня, а точнее уже 16 числа, Blizzard объявила о распродаже маунтов и питомцев со скидкой 50%. Данная акция была принята к зимнему покрову и будет длиться до 5 января 2015 года. Вы можете приобрести питомцев World of Warcraft за 150 рублей вместо 300 рублей и маунтов вместо 300, точнее вы можете приобрести за 300 рублей вместе с 600 рублей. И какие же маунты они предлагают? Это же бронированный кровокрыл, небесный скакун, зачарованный волшебный дракончик, сердце аспектов, железный небесный разбойник, стремительный ветророг и крылатый страж. Данные маунты, которые были введены совсем недавно, это какой-то жук и коняшка, они остались по такой же цене, так как жук был добавлен довольно недавно. У них нет такой политики, то что если какой-либо маунт добавился совсем недавно, на него делают скидку. И это коняшка железный такой, на него тоже не будет скидку делать, так как помимо маунта вы получаете еще и игрушку, которая дает как бы плюс тем, что все могут поездить на такой коняшке, но этот баф будет действовать всего лишь 15 минут. А питомцы какие? Это же вот щенок альтерасского мастифа, цветущее дерево, детеныш кинарийского грифона, магматический котенок, коротышка, рогонороша, разрушитель, лунный совушек, пандаринский монах и душа аспектов. Так что успейте приобрести себе маунт как подарок на Новый год. Я уже приобрел себе одного маунта под названием Небесный скакун, так как в Дреноре у нас пока что нельзя летать. Ну, а этот маунт что-то типа непобедимого, только с другой расцветкой. Я выбирал между Небесным скакуном и стремительным ветророгом, и все же остановился выбор как Небесный скакун. То есть память о личевских временах. А на этом я буду с вами прощаться. Делайте себе подарки на Новый год, а также подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, задавайте вопросы. И, конечно же, за мной Морган.